Большинство мужчин делают комплименты, которые женщины забывают уже через несколько секунд. Но если произнести 3 правильных комплимента, она будет лежать в постели, снова и снова прокручивая твои слова, представляя тебя и ощущая желание к твоему присутствию. Это не дешевые фразы для флирта, а тонкие психологические триггеры, которыми пользуются спокойные, уравновешенные и внутренне сильные мужчины, способные привлекать не преследуя. И возникает вопрос, почему же большинство комплиментов на самом деле заставляют тебя выглядеть слабым? Давай начнем с одной не самой приятной, но честной истины. Большинство мужчин делают комплименты из внутренней нужды. Они говорят банальные вещи, вроде «ты такая красивая», «ты невероятная», «ты идеальная». На первый взгляд это звучит приятно, но в реальности все иначе. Такие слова слишком общие, в них чувствуется скрытая тревожность. И что еще хуже, они ставят женщину выше тебя. Когда ты начинаешь возводить женщину на пьедестал, она может улыбнуться, ей может быть приятно. На поверхности, но внутри уровень притяжения начинает постепенно снижаться. Это происходит тихо и незаметно, но неизбежно. Почему так происходит? Потому что в этот момент ты показываешь, что ищешь одобрение. Ты как будто говоришь: «Пожалуйста, оцени меня». Это не имеет ничего общего с мужественностью. Это не имеет отношения к стоицизму и уж точно не создает магнитное притяжение. Женщина не ищет поклонения. Она не хочет, чтобы ее просто обожали. Ей важно чувствовать, что ее видят, понимают и воспринимают. Глубже. Она хочет, чтобы твое внимание выглядело заслуженным, а не раздавалось каждому, кто просто красиво выглядит. Вот важная мысль. Мужчина с внутренним стержнем сначала наблюдает и только потом говорит, причем делает это осознанно. Его слова не звучат как попытка понравиться, они звучат как награда, как признание, которое нужно заслужить. Поэтому прежде чем сказать комплимент, задай себе простой вопрос. Я говорю это потому, что действительно восхищаюсь, или потому, что хочу получить одобрение? И только один из этих ответов делает тебя по-настоящему привлекательным. Первый комплимент звучит так: в твоих глазах есть что-то темное. Мне это нравится. Это не про внешность, это уже другой уровень. Психологический. Здесь ты не просто делаешь комплимент, ты словно читаешь ее. Ты обращаешься не к поверхности, а к ее внутреннему миру. И именно это создает интригу. Такой подход работает, потому что он неожиданный. Он намекает на глубину, вызывает интерес и заставляет ее задуматься, что именно он во мне заметил. С этого момента запускается процесс. Любопытство превращается в воображение, а воображение, в свою очередь, усиливает желание. Как правильно это сказать? Спокойно, без лишних эмоций. Смотри ей в глаза, произнеси фразу и затем замолчи. Не спеши что-то добавлять. Позволь тишине усилить эффект. Иногда молчание говорит гораздо больше, чем слово. Второй комплимент. В тебе чувствуется некая опасность. Мне нравятся женщины, которые знают свою силу. Эта фраза работает глубже, чем кажется на первый взгляд. Она касается той части ее личности, которую она не всегда показывает. Многие женщины прячут свою притягательную энергию за социальными ролями, масками и ожиданиями общества. И когда ты замечаешь эту сторону без осуждения, ты как будто даешь ей разрешение быть собой. Здесь ты снова не говоришь о внешности. Ты признаешь ее внутреннюю силу. Ты транслируешь мысль. Я вижу твою силу, и меня это не пугает. И именно в этот момент происходит смена динамики. Теперь уже не ты пытаешься ее впечатлить. Теперь она начинает хотеть произвести впечатление на тебя. Важно понимать,
настоящее. Мужественность – это не контроль и не подавление. Это способность удерживать пространство, в котором женщина может проявляться, не теряя при этом себя. Используй такой комплимент в моменты, когда она играет, подшучивает немного, провоцирует или пытается тебя проверить. В такие моменты он раскрывается особенно сильно. Третий комплимент звучит так. Тебе ведь спокойно рядом со мной. Правда? Важно произнести это не как вопрос, а как утверждение. Большинство мужчин пытаются доказать, что с ними безопасно. Они объясняют, оправдываются, стараются показать свою надежность словами. Но мужчина с внутренним стержнем ничего не доказывает. Он просто излучает это состояние. Эта фраза мгновенно создает чувство близости. Она формирует ощущение спокойствия, уверенности и эмоциональной устойчивости. Почему это работает? Потому что ты автоматически становишься лидером в общении. Ты задаешь тон взаимодействию, не требуя одобрения. Это создает доверие. Без усилий формирует прочную эмоциональную основу и открывает путь к более глубокой связи. А именно глубокая связь со временем превращается в устойчивое притяжение. Когда женщина чувствует безопасность рядом с тобой, она начинает расслабляться, открываться и проявлять себя настоящую. И именно в этом состоянии рождается настоящая близость. И теперь важный вывод. Если ты действительно хочешь, чтобы она продолжала думать о тебе даже спустя долгое время после разговора, тебе нужно полностью пересмотреть свой подход к комплиментам. Забудь о банальных фразах. Забудь о пустой листе, которое звучит одинаково для всех. Такие слова не создают ценности и не оставляют следа. Начни говорить иначе, спокойно, осознанно, с внутренним присутствием и эмоциональной силой. Пойми, эти 3 комплимента – это не просто слово, это определенные рамки восприятия, через которые ты взаимодействуешь с женщиной. Они показывают тебя как человека, уравновешенного, уверенного в себе и внутренне сильного, человека, которого невозможно игнорировать, потому что его энергия ощущается на глубоком уровне. И именно такая энергия остается в памяти, вызывает эмоции и формирует то самое притяжение, которое не исчезает со временем. М.У.